дается человеку на такой короткий срок, что сама по себе она уже большое счастье. Так зачем же портить это скверным характером, плохими отношениями, сведением счетов каких-то, завистью? Зачем? Давайте жить по-человечески. Это самое главное, что должно быть в нашей жизни. Это продлит нам нашу жизнь. И вот я желаю всем, чтобы мы в любой ситуации оставались людьми.